Добрый вечер, инспектор. Я могу я девушка, ой, девушка, извиняюсь. Я инспектор, я не хочу, чтобы вы нарушали. Можно сделать вам устное замечание? Конечно, можно. Сейчас уберем автомобиль. Уберете, Пишите, да, автомобиль? Ну, не был, было конечно, включено, уберем. я бы не подъехал бы, если был включен, а. честно. Уберете машину, я честно? Уберем, да. Хорошо. Адрен... До конца и... обязательно. Хорошо. А можно узнать, за что да. ну, это оставляется? Уже... А у водителя Попробуй. могу поинтересоваться? Я думаю, нет. Я думаю, тебе нет, да? Ну, чем оно? Вот, это да, личное дело. А Может, я помогу ему? Нет. Может, вы фальсифицируете. Может, он фальсификатор? Может, он не согласен с этим? Ну, а это вы, уже, знаете, это да, личное его... Вы сейчас его по, тело, вы постановление сейчас выпишете, и все сразу. Это его личное дело. Да, по да, да я, ну, подержи, да. Так, пообещали машину убрать, и мы поедем. Спасибо. Все. Ну, мы садим в машинке посидим.